Входя будить меня с утра, кого ты видишь, медсестра? Старик капризный, по привычке, еще живущий кое-как, полуслепой полудурак, живущий, впору взять в кавычки. Не слышит, надрываться надо, изводит попусту харчи, бубнит все время, нет с ним сладу. Ну сколько можно, замолчи! Тарелку на пол опрокинул. Где туфли? Где носок второй? Слезай с кровати, чтоб ты сгинул. Сестра, взгляни в мои глаза. Сумей увидеть то, что за. За этой немощью и болью, за жизнью прожитой, большой, за пиджаком, побитым молью, за кожей дряблой, за душой. За гранью нынешнего дня попробуй разглядеть меня. Я мальчик, непоседа милый, веселый, озорной слегка. Мне страшно, мне лет 5 от силы, а карусель так высока. Но вон отец и мама рядом, я в них впиваюсь цепким взглядом, и хоть мой страх неистребим, я точно знаю, что любим. Вот мне 16. Я горю, душою в облаках парю, мечтаю, радуюсь, грущу. Я молод, я любовь ищу. И вот он, мой счастливый миг. Мне 28. Я жених. Иду с любовью к алтарю и вновь горю, горю, горю. Мне 35, растет семья, у нас уже есть сыновья, свой дом, хозяйство и жена. Мне дочь вот-вот родить должна. А жизнь летит, летит вперед. Мне 45, круговорот. И дети не по дням растут, игрушки, школа, институт. Все, упорхнули из гнезда и разлетелись кто куда. Замедлен бег небесных тел, наш дом уютный опустел. Но мы с любимою вдвоем ложимся вместе и встаем. Она грустить мне не дает, и жизнь опять летит вперед. Теперь уже мне 60. Вновь дети в доме голосят, внучат веселый хоровод. Ох, как мы счастливы! Но вот померк внезапно солнце свет. Моей любимой больше нет. У счастья тоже есть предел. Я за неделю посидел. Осунулся, душой поник. И ощутил, что я старик. Теперь живу я без затей. Живу для внуков и детей. Мой мир со мной, но с каждым днем все меньше, меньше света в нем. Крест старости взвалив на плечи, бреду устало в никуда. Покрылось сердце коркой льда. И время боль мою не лечит. О, Господи, как жизнь длинна, когда не радует она. Но с этим следует смириться. Ничто не вечно под луной. А ты, склонившись надо мной, открой глаза свои, сестрица. Я не старик капризный, нет. Любимый муж, отец и дед. И мальчик маленький доселе. В сиянии солнечного дня, летящий вдаль на карусели. Попробуй разглядеть
меня. До свидания. Мир вашему дому. До встречи.